Давай, давай дуть с тобой, давай. Без шансов. А годик тебе исполнился? 1 годик, да? 1 годик тебе исполнился. Давайте дуть. Давайте все вместе, давай. Подождите. Дуйте. О, все. 1 годик готов. Катя, тут она не поет, да? Аккуратно, аккуратно, грелочка, аккуратно чай. А она, подожди, она же, наверное, еще не прогорела. Подожди, легко не видно. Сколько их там много. Это вечный огонь. Да, одну задули, а то вообще, видишь. Мама, может правда? Нет, нельзя. Тише, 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 подожди, Зай, стой. Видишь, это музыка от нее идет. Подожди. Ма, как это? Конечно, музыка, видишь? Правильно или это не от нее все? Не свечки. Тут какой-то игрушки. Это не от нее? Нет, ну сейчас что-то произойдет, я чувствую, надо деться. Да, да. Подальше. А что? Я думаю, что произойдет взрыв. Или вы Вот, играю. Вот, я же говорила, что... Happy birthday to you. Вау! Ой, о, боже мой! Кому годик исполнился? Олежке, да? Happy birthday, happy birthday, Поздравляем тебя. На стол. Сейчас загорится. На стол, на стол. Ой,